Как я раньше жила без этого средства? Это лучшие таблетки для очистки барабана стиральной машины. Подходит для всех типов машин. Сейчас я скажу прощай плесени, ржавчине и неприятному запаху, а также продлю срок службы своей стиральной машины. Очень просты в применении, 3 кладу в барабан и 1 закладываю в резинку. Запускаю самую длинную стирку с максимальной температурой 60-90 градусов. По окончании стирки протираю барабан и наслаждаюсь свежестью и чистотой стиральной машины.